сказал, поэтично назвал, красиво объединил их всех название Небесной Сотни, эти люди, они, они действительно до последнего отдали все, даже самое ценное, веря в то, что в этой стране станет жить лучше. И в конце... я, я хочу закончить свою вот эту вот небольшую речь, может быть, вот словами вот подумайте о них, о каждом из них. И вот каждый из нас с вами обязан им тем, что у нас появился шанс. У нас появился, я действительно считаю, впервые в жизни за 23 года тот настоящий шанс, когда общество наконец-то начнет само определять свою судьбу. Подумайте, вы, может быть, не знали никого из них лично, но подумайте, это 100 погибших ребят, простых, таких же, как вы с вами, молодых, с востока Украины, с запада, там были люди из Донбасса. Это все наши с вами потенциальные друзья или родственники. Их больше нет. Разве имеем мы право, разве мы имеем право сделать так, чтобы все вернулось назад? Мы не имеем такого права. Я не имею такого права. И я сказал себе, что я больше никогда, никогда, все, чтобы ни было в моей жизни, не останусь безразличным к стране, если я увижу, что что-то идет не так. Я буду делать все до последнего, что нужно будет носить, не знаю, там, быть самым последним рабочим, идти в политику, неважно чем, я буду до последнего, помня про этих, про эту небесную сотню, я буду до последнего делать все, чтобы понимать, что я не допустил возврата в старое. Я хочу, чтобы наша страна после этого стала, наконец, очистила от всего страшного прошлого и шла вперед. Одним единым фронтом. Запад и Восток. Схит и захід Мы разные. У нас много каких-то нерешенных вопросов. Мы разные, но мы вместе. Это единственное, в чем наша сила. Мы разные, но мы вместе. Мы разные, но мы разные. И сегодня... И сегодня, после того, как... Произошло то, что произошло в Крыму. Я считаю, что мирным путем, вот только мирным, это очень важно, дипломатией, нашим спокойствием, мудростью, но это тоже должно объединить нас. Мы должны понимать, что это большая сильная страна. Донецкий Львов, Днепропетровский и Одесса и Черкасы, Крым и вот. Западная Украина ⁇ это все одна большая сильная страна.